Всем привет! Сегодня я расскажу о своей маленькой проблеме со сцеплением, которая возникла у меня на 22 тысячах километрах. Сначала я думал, что это попала вода. Вот звук при накачивании педали. Вот происходит этот звук. Значит, в чем проблема? В чем проблема? Сейчас я попробую показать. В общем, вот у нас, вот он, там вот он пыльник вилки сцепления. Вот само сцепление. Да, вот само сцепление. Скажем так, я не считаю, что это вышло из строя сцепления. Скорее всего, что это вилочка ходит по такому штоку, как в Renault Logan. Я подобную проблему нашел в Renault Logan. Сейчас попробую ее устранить. Скорее всего, что на этом штоке, на котором ходит вилка, попала грязь. Да? Из-за пыльника там или еще чего-то попала грязь. И вот надо ее смазать. Сейчас я уберу пыльник. В общем, тут, конечно, это так неудобно сделано. Тут такая коммутация проводов, что просто, блин, офигеть, блин. Я отрежу хомутик, попущу это все дело, потом затяну назад. Вот. Сниму пыльничек, залезу туда и смажу. Сейчас как бы возможности камеры установить, так показать сам процесс, я не думаю, что у меня получится. Но будем поэтапно. Убрал пыльник, как подлез и смазал. Вот. Так, я отодвинул хомут, вот сдвинул его. Хомутик. Значит, как я буду производить смазывание? Очень просто. Я возьму палец, блин, залезу туда густой смазочкой и смажу. Вот, в принципе, лучше отверточкой не подлезешь. Там пробовал загнутой какой-то проволокой, да, там подлезешь, но не смажешь по-нормальному. Будем пользоваться пальцем. Вон он, родной. Оденем перчаточку. Нет, без перчаточки, наверное. Аккуратненько подлезу. Что если перчаточка там где-то застрянет, не дай бог, кусок какой-то останется. Вот. Пальцем, в принципе, пальцы у меня тоненькие. Тоненькие пальчики, блин. Хоть в чем-то преимущество, да? И я пролезу туда и засуну. И вы знаете, я бы сказал вам, какой момент это мне напоминает жизненный. Вот. Но не будем о пошлом, да? Ой, еханый. Ладно. Ладно. Полезли. Ребят, нашел решение проблемы. Сейчас покажу, как я ее решил. Вот я качаю в своих валеночках. Так, сейчас я покажу, как я ее решил. Так. Банально. Вот смотрим. Вот я сдернул, да, пыльник. Вот она, вилка наша. Там внутри нее, я сейчас попробую залезть и самому себе снять. Так. Вот внутри нее, видите, там такая пружиночка идет, как бы. Вот она, с самого краю, вот, на выходе. Вот, она, короче, или распирает, или что она держит, я не знаю. Попробую еще ближе снять. Для себя хотя бы. Вот так. Вот так вот. Вот он это. И скрипит. Фокусируйся. Смотрите, у меня такое ощущение, что когда, да, вот тут шток, он заходит в вилку, да, вот там вот эти пружинки, он распирает, да, вот этот пыптик заходит. Где наша вилка? Вот наша вилка. Вот наша вилка. Вот, да. Короче, этот шток заходит, так вот заходит в нее, распирается эта пружинка, и вот похоже, что между этих пружинок так и скрип создавала. Вот и все, банально. ВД-40. Вот видите, посмотрите, какой у нас смешной украинский язык.
Смазывает, усувая скрип, убирает скрип, восстанавливает подвижность. Вот такая вот у нас Эксперт ВД-40. Все. Кстати, пыльник, в принципе, ну не знаю, хоть бы не накаркать, ставится несложно. Вот несложно мне он поставился назад. Сейчас буду мудохаться ставить его назад. Но самое главное, скрип мы устранили. Сейчас на всякий случай еще раз пшикну туда. Аккуратненько, так по чуть-чуть. И смажу. И все. И все будет зашибись.